Добрый день, уважаемые подписчики, гости моего канала, а также зрители, которые интересуются такой темой насчет колки дров. Пригласил я сегодня соседа с колуном против зеленого дровокола Made in канистра, который имеет двигатель 350 Вт от стиральной машины, 15 тысяч оборотов. Шкивы 1 к 3. То есть на валу конуса получается у нас 5000 оборотов. Маховик 10 килограмм. Маховик сбалансирован для того, чтобы не было вибрации и не разбивало подшипники. Передача здесь идет через поликлиновый ремень, который идут на стиральных машинах. Дровоколе морковка, диаметр 65 мм, шаг резьбы 7 мм. Итак, стартуем. Вперед! Отсюда, наверное, снимаю. Вот так. Покрутим. Сейчас выкрутим. Стой, паузу. Я включаю. Момент истины. Первый. Любой. Кто быстрее? Вода ведь какой-то. Груша вязкая. Да, покручено. А? И покручено. Мастер спорта. Не кожен же так стане і буде махати.
Раз, два, три, четыре. А там, встань, а там. Павлович, бачу, у вас розігрався апетит, а? Можна, щоб ви на мене рубали? Ага. Ну що не спорите, а? На літро поспорили. Поспорили з сусідом на літро горілки. Хто бистріше розмає дровокол чи сусід з колуном. Тут чим надував мені. Давай. Я уею, а?
Буратино. Оце козак рубає дрова. Здається? Що сюди кажу? Козак не здається. Хай Бог милостив. Оце не бере, а? Ну і вона. Оце не бере. А думаєте, це я візьму? А ну і вона. На заводі. Заканчивай, все. Так. А тепер йдіть в магазин і беріть діло, а? Мушу йти. Проіграв. Так що краще? Отаке купити. Отаке. Лучше дати І гроші оте за за 250 гривень і спорт. барахло. А? Оте, що махать барахло. А чого? Це спорт. Люди кажуть, здоров'я додає. Ну хай ці люди рубають. Лучше таким. А ті люди рубать, а? Ну, да. Літру проспорив, нахер нам не треба було. Давайте, щоб по-чесному, той пеньок розгрібаємо. Ого! Давайте до коліни.
Я не понял. Ви собі такого купите. Весело дело. Ага. Конечно. Продам корову, дровокола куплю. Він хоч хати вижене. Она молока все равно не пьет. Ай, чай пьет. Нагреться на дровах. Да. Да. Куплю, куплю. Від самовара, да? Самовар. А може поближче? Поближче. Дровокол на максимальных оборотах. Ну, груша покручена. Покручена груша, да. Не сосна. Это что, год? Не кручена. Колон Юко 2,5 кілограма. Вот такая кучка дров наколота зеленым дровоколом. И вот такая колуном. Это как надо.